BMW, это у нас F10 оклеено. Делаем небольшое машинки ТО. Здесь вот так вот все разобрано, верхняя полка. Это все для того, чтобы долезть до ремня и снять компрессор кондиционера. По стукам и по шуршанию ролики, вот эти вот, это старые ролики сняты, они мертвые. Здесь, конечно, сам механизм провернутый, пришлось его зажимать экстракторами, чтобы открыть. Вот. Его резали, его прорезали, чтобы сделать углы. Кто-то раньше здесь колхозил. Но это не поможет механизму, потому что, смотрите, вот он, пусть бэушный, но достойный механизм по состоянию, с нормальными роликами. Смотрим зазор. Зазор примерно 3 мм. Здесь 3, ну максимум 4, нет, 3 мм. И смотрим на вынесенный, полностью раскрытый механизм с зазором примерно 6-7 мм. Он полностью стучал сам по себе друг об друга в таком печальном состоянии. И видно, что, вот так смогу показать, он на перекосе. То есть ролики и весь механизм работал в перекос. И видно, что ролики, вот откуда шуршание, вот это все было. Вот здесь ролики стерт. Вот он, изношен, истерт. Он терся уже об вышедший механизм. Вот в чем шуршание, шорох вот этот вот. Так ездить, конечно, было нельзя. Дальше это все разнесло ролик, ремень. И все пошло в ГРМ. То есть ремень, который обычно разносит, он улетает под сальник коленчатого вала. Ну, вот так вот все это выглядит. Механизм полностью уничтожен. Вовремя. И хорошо, что автовладелец принял решение менять механизм в сборе, пусть БУ, но механизм в сборе. Потому что роликами здесь не отделались. Обделались бы. Это точно. Вот так вот. Были видны запилы. Просто когда-то был провернут этот механизм. Вот. Был запил, чтобы за запил провернуть его. Ну, сейчас вот экстракторы нам помогли все это открыть. Так, новый компрессор, слитое масло. Коробка чистая, обезжирена. Она просто у нас давно в работе, поэтому имеет такой вид. А так она обезжирена. Вот это вот масло, порядка 10 грамм, что сливается. Оно кристально чистое. Это вот с бэушного компрессора масло кристально чистое. По мануалу здесь так и есть 9-10 грамм масла. Так что масло смотрим и посмотрели уже, и как бы заливаем его назад. Новое масло лить смысла я никакого не вижу. Посмотрим, что у нас за масло. Вот. Оно кристально чистое, без примеси, без всего. Масло тут по факту 7, ну допустим там что-то есть, но хотим залить, как и должно быть, десяточку. То есть будем использовать масло. Вот это по мануалу масло идет 46. Добавляем, заливаем норму. F10 у нас собран, полностью проверен. Машинка прогрета. Работает она отлично. Шумы все ушли. Работает тихенько. Ролики в отличном состоянии, что пришли. Все собрали. Компрессор не шуршит. Этот компрессор работает очень тихо. Сам по себе подшипник у него вообще обалденный. Он заправлен, все соединено. Каждая деталь на своем месте. Каждая клипсочка на своем месте. Все, ждем пружин, опорников. Еще работаем немножечко по подвеске здесь. Так, F10 это у нас полный привод. Это левая сторона. Здесь стойка демонтирована. Выглядит все вот так. Это все будем очищать, обрабатывать. По верхнему рычагу сайлентблоки. Вот, могу показать. Вот, плотные. Шаровая, плотная. Тяга плотная. Все в руках, все видно,
Все, можно попробовать. Суппорт отложен, лежит. Ничего натянутого нет. Кулак без ударов. Здесь это все зачистим. Ржавчину это уберем, покроем. Каждый элемент будет покрываться смазкой на основе алюминия. По этой рогазе, называемая стойка. Вот у нас слом пружины. Сейчас покажу его. Вот она. Вот слом пружины. Стойки еще родные. Стойки еще родные. Даже здесь есть маркер, метка. Сейчас распускаем, разбираем, очищаем, вычищаем песок. Это у нас сторона правая. По правой стороне, что у нас по правой стороне? А у нас тоже здесь все неплохо. Сайлентблоки тугие, шаровая, плотная, посадочная. Ну, здесь будем очищать. Здесь никто не лазил. Тяга стабилизатора плотная, стоит на своем месте. Вот она, не падает никуда, тугая. Ну и рычаги тоже плотненькие все. Привод на месте, чистый, не порванный, ничего. Тоже будем зачищать, все это ставить. По стоечке. Вот она. Это рогоза. Пружина у нас здесь пока еще на месте, пока еще цело. Опорник абсолютно цел. Меточка на месте. Причем мы здесь первые. Все, разбираем, меняем пружину и смотрим саму стоечку. Пятерочка BMW, обкатываю я ее 11:30, никого нет на улице, поэтому я решил чуть покатать, чтобы посмотреть и проверить. Так, по стучку я его поймал, стук, который даже идет не от руля, от руля это один момент, стучок попал на дребезжащий стук, такой легенький. Я сейчас его проверю. Я, в принципе, знаю, что это такое. Это одно и то же на этих машинах, когда приезжают. Вот, обычно есть защита внизу. Такая здоровая, металлическая. И все думают, что это просто защита, и не надо ее прикручивать. Ни хера. Она на подрамнике, который рулевая часть, где рулевая рейка, она служит, эта защита, как растяжечка, как усилитель. И если она не прикручена, либо провернуты болты, либо не докручена, будет брякать. Это уже 100% проверенная информация. Что на Мерседесах, что на Эвках. Так, по Эвке уже посмотрели снизу, загнали, посмотрели. Как я и сказал, с этими машинами стуки снизу непонятные, которые идут как бы от рулевой, непонятно откуда, брякающий звук. Причем подвеска вся как яичко. Защита. Здесь два болта затянуты. Затянуты слабо. Их протянули, конкретно протянули. Дальше. Вот эти болты, которые усилитель как раз таки напротив рейки. С правой стороны затянут. С левой стороны он прокручен, блядь. Просто прокручен, там резьбы нет. Просто затянут, чтобы она держалась, притянут. И все. Вот она бряканье. Мало того, что это бряканье, спереди еще два. Они тоже прокручиваются. Тоже нет резьбы. Вот так вот. То есть у нас раз, два, три закручены и раз, два, три провернуты. Так, внизу под F-кой. Вот по болтам. Смотрите. Вот она защита, лопух. Сейчас я. Вот на нижняя защита, лопух. Вот этот вот металлический. Вот. Смотрите, вот крайние болты. Вот крайние болты. Вот он, раз болт, два болт. Вот эти затянуты. Вот этот вот у нас затянут. Этот сорван, этот сорван, этот сорван. Теперь подумайте, зачем вот на таком куске, здесь, где именно крепится рейка, подрамничек короткий, их должно быть 4. Зачем? Почему бы не сделать там и здесь, раз это просто, скажем, такой металлический пыльник? Нет. Он имеет ребра жесткости, изгибы.
это как дополнительный усилитель. И у нас по факту здесь держит раз, два, три болта. Вот этот и вот этот не держит эту сторону. И что получается? Сейчас покажу. Она вся дышит. Она вся дышит. Вон она. Если по ней пытаться бить, но как могу показывать с одной руки, она начинает стучать. Вот поэтому будем сейчас ее, скажем, снимать и пробовать восстанавливать вот эти вот резьбы. Вань, покрути рулем. Когда вот вращается руль, вот я положил палец, я прям, да, оно видно так, движение вот этой части от самой защиты. Видно. Все, Вань. Все, сейчас снимаем. Смотрим, в каком состоянии и что там можно сделать. И потом покажу. Была полная картина, с чем оставили человека. Все-таки, насколько срезаны резьбы. Вот так вот. Вот так вот. Так, значит, защита. Вот они у нас в алюминии. Поэтому здесь только восстановление. Будем восстанавливать пружинными вставками. И будем делать вот эти все 4. Потому что последняя, она тоже доходящая. Там уже практически стенки порезаны. И не знаю, сейчас может быть снизу лучше будет показать вот этот момент по рулевому валу. В этих машинах очень много обращений по стукам. И люди меняют вот этот вал полностью с крестовинками. Там внизу идет связка с крестовин. Вот. Просто пока сейчас видно снизу, сверху тоже в принципе это видно, но пока снизу могу показать. Вся проблема стука это вот здесь вот, не в крестовинах, а вот здесь. Это, скажем так, вал телескопический, он входит вот так туда внутрь и на определенное расстояние выходит. И вот в этом расстоянии, здесь внутри, кто разбирал, тот знает, звезда с шариками. И здесь вот разбита. И весь стук идет отсюда. Очень хорошо прослушивается, когда слушаешь наушниками и микрофоном, то есть специализированным. И слышно прям стук не в крестовинах, а вот здесь. И когда ты фиксируешь вот так вот рукой, вот здесь вот это соединение, все стуки прекращаются. Так что вы меняете валы, берете бэушные валы с хорошими крестовинами, но никто не проверяет вот это вот соединение. Его проверить в принципе на снятом невозможно, потому что вы не знаете, насколько оно должно быть вот вытянуто. Если мы сейчас его хотя бы на сантиметр сдвигаем чуть ниже, мы попадаем на неизношенные шлицы, и у нас нету стука. Именно в том положении, которое рабочее положение, вот в таком вот вылете, вы четко услышите перекладку, этот стук. Это, да, лечится, разбирается, развальцовывается, перемазывается, меняется чуть-чуть направление луча, и все работает. Так, для восстановления резьбы используется вот такой вот набор. Это набор для восстановления резьб на 8 1,25 по этим болтам. Мечик калибровочный, сверло калибровочное. И вот у нас йотовский, йота. Одна длина, резьбовые вставки, пружинные резьбовые вставки. Так, мы находимся под BMW. Вот у нас восстановленные резьбы. Там теперь пружинные металлические вставки. Вот. И как отказалось, сейчас покажу эту историю, сразу не рассмотрел, невнимательно чуть-чуть посмотрел. По подрамнику. Раз, два, три. И задние. Задний. И здесь. Раз, два, три. Задний учет не берем. В итоге восстанавливали не 6, ой, не 4, а 6. Раз, два, три. 4, 5, 6. Здесь даже не было болтов, потому что их туда не было возможности вообще закрутить. Там вообще не было резьб. И вот теперь у нас везде вот такие вставочки. Закручивается. Все элементарно.
легко и держит натяжение гораздо больше, чем было раньше. Вот она защита. Как защита, усилитель. Вот. Видно, что здесь уже не было их. И вот скажите, вот раз, два, три. Раз, два, три. Неужели немцы дураки, что на такой площади сделали такое усиление, такое притяжение? 6 болтов. Вот на такой площади. Тут 3 и тут 3. Это довольно-таки серьезно. Не просто так. Потому что это является усилителем. И если он не прикручен, это все будет стучать и красиво брякать. Так, по итогу. Раз, два, три. На такой маленькой площади. И обращаем внимание вокруг. Это идет вокруг подушек ДВС и подрамника с рейкой. Раз, два, три. И задний. Так, два болта подобрали. Родные, более-менее, которые одинаковой длины, поставили по переду. Подобранные у нас пошли позаду. Такой же они прочности. Вот. Итого восстановили 6 резьб. И добавили 2 болта. Все, здесь все.